Пап, М? купите мне 17. Опять снимаешь? Да. На память что? Просто. 17 у тебя же есть телефон? Брат твой недавно подарил же хороший телефон. Просто у всех же сейчас 17. И что? А у вас? У тебя тоже новый, зато 15, да? Да. 11 же был, правильно? У тебя самый-самый лучший телефон. У тебя же там есть ВКонтакте, папа, мама, Атауна? Да. Номера же есть там ВКонтакте, да? Да. Видишь? А в моем телефоне нет. Так что у тебя самый классный, самый хороший и дорогой телефон. Поняла? Молодец. Тебя сердит, держись до конца и просто не прячь глаза.